Придется покупать. Ну-ка. Good evening, Dr. Tippett. Dr. Reed, any good news to share? По-моему, это он. Да, во. Он допустил врачебную ошибку. I want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? What happened? He was my patient. He died because of my mistake. That's the blunt truth. What was the nature of the mistake? It was a twofold error. My diagnosis was wrong, and the administered dosage was too strong. Who was this patient? I don't know. Some sick man from the docks, maybe a fisherman. I had no time to talk with him. No one claimed a body. Why not stop practicing? Are you mad? I killed that man, I admit it, and it won't happen again. I have saved so many lives since then. Как в одной песне поется, смерть одного трагедия, тысячи статистика. Ну да, статистика этого врача. Хороша. Девушка. Что ли в глазами? I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. Смертный. Blown by the winds of eternity. I beg your pardon. Так я как раз таки бессмертный. My clemency. Well. Tonight, maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep calling me mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. Ну-ка, зададим личные вопросы. Who are you really, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough for you, puny mortal? What do you require? Hmm? Proof of my powers? I'm curious to know who you were before becoming a vampire. No, it was such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's minds, you see? А прикиньте, она реальный вампир. Ну что, вряд ли. And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. Потому что она больная. It is what I am. It is what I feel within this hollow shell of flesh. Please, describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of pustulant blood within my drying veins. I need new blood. I see. Have you ever heard of Cotard's syndrome? Я никогда не слышал про синдром Котара. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard. The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul, or in your case, a vampire. Delusional, you say? Oh, sad and petty mortal. You can't even begin to understand the concept of immortality. And you think it is I who am delusional. I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howcroft? Ну просто уничтожая мир больного человека. I can leave whenever I want. As a woman, a spirit, fog, or bat. Who are these enemies you mentioned? Can you describe them? I cannot say for sure. But I sense their eyes on me from nearby. I feel them watching me every time I visit the garden near the morgue. Да, мы тебя позаботимся. И тебя вылечим. They're here to help you, to care for you. I'm not speaking of the doctors in white. I'm speaking of the men and women who hunt me. For I am a vampire. I see. Don't worry. These people will not find you here. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal. But do not interfere with them, for you are no match for those that hunt me. Так, мы же открыли одну из подсказок, вроде, да? Нет. Странно. Ну, тогда пока. Mistress of the dark, to your nocturnal activities. Королева тьмы.
Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. А теперь скажи-ка мне, что я должен у тебя купить, чтобы это разложилось на гидрохлорид натрия? Винт. Масло. Свежий, который можно использовать как присадочный. У него, короче, ни хрена нету, по всей видимости. Это вообще Милтон поганая. Где найти гидрохлорид натрия? Опять морг идти? У тебя есть что? Бабка. Good evening, nurse. I'm Dr. Jonathan Reed, the new surgeon here at the Pembroke. Dr. Swansea has already told us about you, sir. I'm nurse Gwyneth Branigan. Welcome to the Pembroke Hospital. Did he really? It's a good thing I wasn't hoping to keep... Она так косится на нас. All members of staff have already read about your new blood transfusion technique. Dr. Swansea made sure of that. I see. Well, I'm a little surprised. But I suppose I'll just have to deal with this unexpected notoriety. You must know, blood transfusions are Dr. Swansea's primary subject of research. He is convinced it is the future. Goodbye, nurse. Надо, короче, быстрее найти гидрохлорид. Все остальное ерунда. Если для этого надо пойти опять в морг, я пойду. Мне деваться некуда. Ну вот, прям открытое окно. Блэквол, состояние района тяжелое. Пошли посмотрим. Еда. I can't believe I'm doing this. Еще, возьми ее. С такими звуками это делать. С вами все в порядке? Он нападет на меня? Ох ты, хрена ты резкая! Трое. А как ты понял, что я вампир, козел? О, черт. Ух, ё-моё. Давай, хилься. Хилься, родной. Еще один. Да нет. Надо, короче, помечать цели. Охренеть. Ща, минус один, минус два, минус третий сейчас будет. Придется опять крыс жрать. Где ты, крыска? Дети плачут. Интересно, в помойке можно найти гидрохлорид натрия? Два желательно.
Тем не менее, алюминиевый порошок я нашел. Кстати, он 15 уровня. Это не круто ли для меня сейчас? Все, кровь есть. Все, подхилился. Молодец. Добивай теперь его. Ни хрена он мне одним ударом снял. Да, все. Дос. I cannot enter. А вот сюда наверняка можно. Чтобы потратить очки опыта и развивать навыки, найдите убежище и отдохните. Чуть мне кажется, я зря туда пошел. Канализация Стоун. Ну я думаю, тут тоже что-то будет, как и в морге. Это же канализация. Второе по крутизне место для алхимика. О, мои друзья. Так, патронов для дробовика нет. Ну, есть для револьвера. Так, стоять. Даже не знаю, что лучше. Наверное, так пока ставим. Доктор Доу, это вы, не вы ли это? Ах ты, козел! Ядрен батон, и опять при смерти. Образец разбавленный чистой крови. Тихо. Вот мне интересна та самая грань, когда я могу подкрасться. Блин. Очень длинный, долгий замах. Ну-ка. Мачете пока что рулит. Ёпта, еще двое. О, хорош! Сразу двух. Очень слабо. Мачете быстро, но слабо. О, вообще по красоте. Хорош. Эй, симпатяга. Где же ты прячешься, мальчик-бродяга? Вот у него было тартрат железа. У кого-то же наверняка будет гидрохлорид натрия. Ликвидируйте паразитов.
Еще двое. Hello, guys. А вот и кончилась моя удача. Не-не-не. А, крови-то нету. Подхилился. Тем временем он подхилился от меня. Первый фейл. С какого места я начну? Быть бессмертным значит страдать. Так, а я не просто перезагрузился, я именно ожил? Ага. Или все-таки... А, нет, все сначала. Короче, это какая-то шляпа полная, надо не скальпелем этим дурацким бить. Если еще один фейл будет, то я уже уйду из канализации. Как на карках. Ладно, пока тут ловить нечего. Мы вышли за пределы жизни круга и смерти. Ладно, погнали отсюда. Что? Стою. Last warning, sir. I said stay away, sir. Я выпью твою кровь. Они очень много снимают, ну да, то есть я 6 уровня, они... Опять тартрат железа, да что ж такое? Зачем вы с собой носите тартрат железа, но абсолютно не носите гидрохлорид натрия? Иди в задницу.
Они подумали, да, ну нахрен за ним идти. Здрасте. Добивай, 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 и этого добивай. Ты чё там буянишь? Кружишься подряд. А где ты? Почему его кровь не восстановила? Ну, я бы не назвал это походом пустую. Что у нас тут? Большая банка таблеток. Шиллинги. Так, стопэ, а я с них дроп-то не собрал. Раз вот. Гипохлорита. Это не то. Да ё-моё. Крушить тут нельзя. Вэтчел Стрит. Состояние района тяжелое. Какой должен быть тут уровень? Мне кажется, я сейчас все более тяжелые и тяжелые районы ухожу, где уровень должен быть реально очень высоким. То есть, если сейчас возле больнички был уже 16 у врагов, а я всего 6, то что будет дальше? Судя по тому, что тут ничего нет, я уже тут был. Но это вряд ли. И все? А идти-то тут больше и некуда. Ну ладно. Сейчас там уже эти солдатики, наверное, восстановились. Так, а туда можно? О! Кладбище. На цыпочках. Я съем вашего друга. Тоже 16-го. Тут стоит такой, ждет. Пока я его съем. Хорош. Это какой-то большой чувак, да? Hello, big boy. Ах ты. Подонок. Тихо. Хорош, хорош. Сейчас уделает.
Бежим! Да, да. Блин, придется тебя жрать. Почти добил. Козел. Это удар... Нет, что-то мне подсказывает, что этот удар меня бы добил. Да все, умри. Давай, у тебя должен быть за это гидрохлорид натрия. Нет, сука. Мне кажется, на кладбище пожестче еще будет. Давайте проверим. Тут, наверное, скалей побольше, побольше. Судя по этим стонам. Раз, два. Фредди заберет тебя. Три, четыре. Запирайте дверь в квартире. Не, в задницу. Это слишком круто сейчас для моего персонажа. Спасение горожан. Горожанин, которому грозит опасность, может не дожить до следующей ночи. Навестите его. Где? Кто? Бегу, бегу. Я теперь сам не доживу. Я хочу жить. Ёб твою мать! Ты посмотри, сколько самбо... Это мне нужно... Блядь, еще и персонаж такой. Ну, видишь? Зараза он. Уйди от меня. Народ! Зритель! Зритель, мне хана. Открой дверь, сука. Запри дверь теперь, козел. Ну, давай поговорим. Или на... Спасите женщину, победив скалей. Как я... У них что-то... Блин, их столько вообще. А ключик, наверное, у тебя, да? Это вкусное? Блин, а мне без вариантов. Жри, отскакивай. Жри, быстрее, еще жри. Стреляй, козел. Не того. Хилься. Минус два. Осталось три. Ерунда. Херня. Говно вопрос, а? Жри его. Ху-ху-ху. Блин, попал. Да ёб твою мать, я ж замахнулся. Еще хилься, похер.
Жри его. Да ща, не ссы, не плачь там. Жри его. А вот мы с тобой вдвоем. Ублюдок. Блять, нет, мы были не вдвоем. Да что ж такое? Вас уничтожили. Да, они, небось, все восстановились, да? Прикольно, кстати, то, что, ну, от ударов рушатся могилки тут. Говно. Беги, беги, беги. Врешь, не возьмешь. И ну вот и все, ну вот и пришли. Ребята, вы кто такие? Что вам от меня надо? Это хорошая штука, все-таки не зря я ее прокачивал. Нет, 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 fuck off. Жри, а то смерть. Блин, да ёб твою мать, второй раз на последнем. Ах, у меня бомбит. У меня бомбит зритель. Последний раз, последний раз. А, ну вообще зашибись, у меня теперь еще и патронов нету. Почему ты не перезагружаешься? Аккуратно, аккуратно. Надо оглушить первого, надо его съесть, ну, выпить его кровь. А тут сейф-зона, да? Все, и вы меня не видите. Это почти как в Resident Evil. Ну, зашибись.
Somebody help! Я не такого ожидал. И все. Пожалуйста. Вот теперь жопа. Короче, теперь точно надо перезагружаться. А как это сделать? Блин, съесть ее нельзя. И вообще ничего нельзя, походу, сделать. О. Они зашли, они зашли. А драться я не могу. Игра, ты меня услышала. Давай, иди сюда, иди на новенького, давай. Давай, говно. Она вот на репите одно и то же срань повторяет неинтересную. Нет, дальше нельзя. Там, короче, дальше у него подмога пойдет. У них. Не в тот район я зашел. Они, короче, по мощи-то похожи на этих, ну, на вампиров. От того и сложнее. Минус. Давай, давай. Не обоих. Жри его, жри. Только не тупи. Все. Ты можешь теперь... Поговорить с женщиной, выяснить, как у нее дела. А, зритель, мы это сделали. Я без себя этого не смог. Не осилил. I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Why? They've lost their minds in the epidemic. They won't come back for now. You seem to know a lot about them, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm investigating this disease. I am Xiao Shun. Thank you so much for helping me, Mr. Reed. I must go to the cemetery now. Goodbye. Куда тебе на кладбище-то? Блин, я ведь могу тебя съесть. Ну ладно, давай, пока. Давай, не хворай там. It's locked, all right. А почему это за денежки? А почему она вообще тут сидела вот среди вот этого кучи вот этого говна? Ну, в смысле, тел. Ну я сейчас изрядно, конечно, побомбил. Я думаю, пора валить с кладбища. Их тут много, а я, ну, фейлить не хочу продолжать. А где выход? Ёпта, тут не выход. Я в тупике. Я в тупике. Еще один. Это выход? Скажите мне, что это выход. Ни хрена себе он меня отделал сейчас. Ну ладно, зато я вдову спас.